Я не могу сказать о том, что это небольшое сооружение. Для нас это очень большое мероприятие, потому что строительство веранды было в предписании СС уже много-много лет. И так как нет финансирования или финансирования недостаточно, строительство откладывалось. Поэтому для нас это огромное дело строительство этой веранды. Когда Дмитрий Анатольевич баллотировался в депутаты, это было нашим наказом. Дмитрию Анатольевичу, и поэтому прошло немного времени с марта месяца, в, в августе месяце веранда была построена. Возможностей много, потому что если погода ненастная, дети на веранде могут и физкультурные занятия проводятся на веранде, и занятия как таковые на свежем воздухе. Когда я встречался с избирателями, встречался с руководством сельского поселения. Мне, как будущему возможному депутату, как представителю партии «Единая Россия», был дан наказ о возможности строительства детской площадки на территории детского садика. Этот наказ нами был выполнен. То есть партия «Единая Россия» слов на ветер не бросает. Какие наказы были нам даны, то мы и выполняем. Это маленькая частичка, то, что мы делаем на селе будем делать. В реализации, значит, на территории Березняковского сельского поселения весной следующего года мы хотим построить и построим в центре Березняков новую современную детскую площадку. В Осерском сельском поселении сейчас будем строить колодец для жителей села, потому что там проблемы с водой, ну и многое-многое другое, то, что нам предстоит еще совместными усилиями сделать. Для нашего маленького поселения это огромная помощь в строительстве этой беседки, потому что она была необходима уже давным-давно. И мы решали, мы решали, мы ходили к спонсорам, мы искали все методы решения этой проблемы, и долгое время, наверное, года три мы эту проблему решить не смогли. И, конечно, вот то, что пришел Дмитрий Анатольевич, и первый наш наказ был именно строительство летней веранды для наших малышей. Территория постепенно благоустраивалась, потому что это видно вот с правой стороны. Но такой большой веранды не было. То есть и родители, конечно, надо отдать должное тому, что родители очень много помогают и строят. И даже вот эта беседка, вот эта маленькая летняя верандочка, она построена родителями. То есть они стараются. Но наши наши родители практически мало обеспеченные, и поэтому такой вот построить это невозможно для родителей.